Тарифы на жилищно-коммунальные услуги в Запорожье будут заморожены до 1 сентября. С таким заявлением сегодня на оперативном совещании в мэрии выступил городской голова Александр Син. Таким образом, власть берет паузу, чтобы навести порядок в тарифной политике городских предприятий ЖКХ. В Запорожье продолжают думать над тем, как навести порядок в тарифах. Мораторий на повышение цен на услуги предприятий ЖКХ был принят на сессии городского совета. Однако трех месяцев, на которые планировалось заморозить тарифы, не хватило. Теперь принято решение о продлении действия моратория до 1 сентября. Это решение сегодня обнародовал мэр Александр Син. Мы продолжим наш мораторий до 1 серпня, вересня. За цей час мы опрацюємо все подходы, обговорим это с жителями города Запорожья и выйдем на концепцию, которая будет принята и для мешканцев города Запорожья, и для предприятий, которые обслуживают житловый фонд. Однако даже при действующих тарифах добиться порядка в городе мэрии не удается. Так, в последнее время в Запорожье возникла острая проблема с вывозом мусора. И речь идет не о стихийных свалках. Серьезные претензии к предприятию «Ремондис», которое занимается вывозом мусора, сегодня предъявляют главы администрации. По словам районных чиновников, предприятие не только не убирает контейнерные площадки, но и зачастую срывает графики очистки самих контейнеров. И это при том, что город пошел на увеличение тарифов на услуги ремонтиса. В сроках решения этой проблемы запутались даже первые лица мэрии. Когда у нас будет порядок на контейнерных метанчиках, Назовите мне термин. Сегодня по протоколу должны выполнить Подписать, разработать договора не розданы, подписать соглашение и обеспечить убор. Завтра мы с администрациями начинаем объезд по каждой картинной площадке, где будет э, замечание СЭС. Меня так не за что это ковід. Назовите мне термин там. Срок на работу над ошибками ремонтис получил до конца июня. Заключить договоры на уборку контейнерных площадок с прежа, исправить схемы вывоза отходов. Если до конца месяца проблема не будет решена, предприятие вынуждено будет вернуть деньги запорожцам за неоказанные услуги. С таким требованием сегодня выступил городской голова. 30 червня там, где будет неприбранный контейнерный майданчик, от сметя, там, где будет неприбранный, в этом будинку, то есть вы делаете Разом с житловиками, Так, акт, акт про це акты, и во всех этих будинках вы повертаєте людям гроші. Зрозуміло. Что же касается моратория на повышение тарифов на жилищно-коммунальные услуги, то вопрос его продления должны решить депутаты городского совета на ближайшей сессии, которая состоится 22 июня.